Всем привет! Меня зовут Аня Курнасова, и это моя очередная рубрика «Готовлю по книгам». Что ж, интересно, и посмотрим, насколько это будет вообще вкусно. Для этого блюда нам понадобится 500 грамм свинины, желательно грудинки. Вместе с Лютиком Геральт следует за подсказками в поселение Равелин, где местный криминальный авторитет Пираль-Прат сообщает, что мечи отправлены на аукцион в Новиград. Роман не такой уж крышесносный и не перевернет ваш мир, как это сделала сага о Цири, зато даст вам 5-7 часов отличного чтения в компании старого друга.